Значит, меня зовут Анатолий Дени, Денис. Я представляю здесь компанию Magnetic One. Более трех с половиной лет я был проектным менеджером проекта, который называется Карту to Card. Несколько слов об этом проекте. Это, задачей этого проекта было предоставление услуг полностью автоматического сервиса, миграции с одной интернет-платформы, e-commerce-платформы на другую e-commerce-платформу. В данный момент поддерживается более 50 различных платформ интернет-магазинов и услуги по миграции данных, еще раз говорю, разговор будет идти, собственно, о данных, поддерживается полностью в автоматическом режиме. Остались самые стойкие, если можно. Кто сталкивался с проблемой миграции данных на Magento или в, спасибо или в ближайшем будущем собирается производить такую операцию? Хорошо, не пуха, да? Так, окей. Okay. Почему люди мигрируют с одной платформы на другую? Ну, собственно, из моего опыта, который был на карту карт, это Magento была на самом деле уже второй платформой, иногда это была уже третья платформа, которую пробовали э, э, интернет, владельцы да, интернет-магазинов э, для того, чтобы поднять функционал своего магазина. Кроме того, причиной может быть такая депрессивная карта, которая слабо развивается, которая имеет слабые комьюнити, для которой не производятся апдейты, которая сложна в управлении, в поддержке и в прочих вещах. Кроме того, могут быть проблемы с безопасностью данных, с security. Есть Варианты, когда данные могут убежать или украсть, собственно, из-за того, что апдейты производятся очень редко. На самом деле причин может быть много. Я назвал только некоторые. Какие платформы, с каких платформ могут мигрировать или откуда вообще могут мигрировать люди на Magento? Ну, в первую очередь это, это конечно коммерческие или open-source интернет-магазины, платформы, которые предоставляются вендорами. Во вторую очередь это модифицированные карты. Здесь вариант немного посложнее, потому что модификация может производиться как стандартными экстеншенами, а также может производиться модификация уже самой карты, то есть модификация кора или модификация уже экстеншен, которые в свою очередь модифицировали эту карту. Еще интересный вариант – это когда миграция на Magento происходит из SaaS-платформ. По опыту карту-карта мы работали и работаем сейчас на рынке не снд Специфика предоставляемого списка карт – это там, типа BigCommerce, 3D-карта, Shopify. Там есть свои нюансы. Первый нюанс – это несколько ограниченные инструменты для экспорта данных из такой карты. И второе — это наличие API или вообще отсутствие API для того, чтобы произвести такую миграцию. Это большая проблема на самом деле. Ну и совсем плохой, наверное, кейс — это самописные платформы. То есть если когда-то клиент обратился в какую-то маркетинговую агенцию, и они на своей CMS сделали ему вроде неплохой магазин, то потом переехать на что-то другое, и нам агента в частности, это для клиента большая проблема. Нужно использовать те инструменты, которые есть в, в перечне админки самой CMS, использовать экспорт из базы данных, и таким образом вытягивать эти данные и мигрировать. Топовые карты, из которых, из которых, как правило, клиент мигрируют на Magento. Это open-карта. Кстати, у open -карты есть много модов или клонов. То есть карт под другим названием, где внутри на самом деле та же open-карта. Нужно более детально изучить архитектуру и происхождение этого, этой карты у вендора. Возможно, она попадает под этот список. Старый добрый оскоммерс, при том всем, что тенденция миграции с оскоммерса сейчас на самом деле падает, но в свое время таких интернет-магазинов было создано на платформе оскоммерс очень много, и до сих пор миграции присутствует. И Virtumart, популярный e-commerce extension для, для Joomla. Кроме того, следует отметить такую, такое направление миграции, как Magento Go в Magento. Ну, в свете последних тенденций и новостей о закрытии сервиса и приостановлении его работы Magento Go. И кроме того, есть варианты миграции между Community Edition и Enterprise Edition. Иногда владельцы магазинов решают, что им нужно с платной версии поменять на ce ную или наоборот. Очень часто можно столкнуться с ситуацией, когда владелец магазина принял решение о миграции, но никоим образом не продумал, что будет происходить в этом процессе. Дело в том, что сам процесс миграции, он может быть разделен между различными командами, очень часто удаленными и очень часто командами, которые работали над его проектом в различное время. С одной стороны, это команда разработчиков, маркетологи, администраторы, команда и команда отдельно, которая, например, будет производить миграцию или будет писать скрипт миграции, то есть команда, которая будет опекаться <coughs> миграцией. Поэтому хороший план, Хороший продуманный план, здесь есть его такой драфт, это всегда лучше, чем отсутствие плана. Что стоит предпринять при анализе существующего магазина? Первый пункт такого плана. Стоит продумать что интенсивно используется в существующем интернет-магазине, что вы собираетесь использовать в дальнейшем, то есть тот функционал, который вы будете переносить с одной платформы на другую. Следует отсечь тот функционал, который точно вам не нужен, но присутствует в текущей версии карты. А также стоит написать список того, по какой причине вы переезжаете на, на другую карту и какой функционал вы ожидаете увидеть там? Такой список должен быть зафиксирован и только тогда стоит принимать решение мигрировать или нет. Если о разговор о новом функционале идет, то следует посмотреть, какими желательно стандартными инструментами можно расширить существующую карту для того, чтобы он там появился. Ну. Вопросы хостинга и домена, конфигурации, настройки, доступа, все это стоит продумать наперед. Желательно эту задачу делегировать своему хостинг-провайдеру или толковому администратору, который может поддержать процесс миграции и обеспечить компанию или фрилансера, который будет разрабатывать этот скрипт миграции, или вы будете пользоваться какой-то автоматической услугой миграции чтобы он своевременно снабдил его всей необходимой информацией. Ну, всем известно, что Magento достаточно ресурсоемкая платформа. Обязательно следует учесть, что со временем ресурсов будет нужно на сервере больше и больше. Желательно это каким-то образом продумать или продумать варианты апгрейда в будущем. После этого мы ставим сам Magento, и после инсталляции Magento я говорю про желательно чистый Magento, можно попробовать протестировать то тот, тот результат, который вы получите после миграции со своей карты. Что он нам даст? Он даст нам в первую очередь картину. Будут ли проявляться каким-то образом программные или аппаратные проблемы после миграции, потому что очень часто бывает так, что э, э, клиент желает использовать, например, э, Shared Hosting, на котором прекрасно работала предыдущая платформа, ставит чистый Magento в, соседню, в соседнюю папку, пробует, что у него все прекрасно работает. А после миграции данных у него начинаются на, на хостинге проблемы. Понятно почему. Поэтому желательно такие вещи протестировать и выявить как, как, как можно ранее. Э, кроме того, можно будет увидеть визуальные разные артефакты по типу э, проблем с кодировкой, проблем с отсутствием рисунков, различные э, размеры рисунков, которые будут отображаться в шаблоне проблемы кодировки и представления шаблона, различные проблемы отображения, например, продукта на данном шаблоне и так, далее, и так далее. То есть там проблем может быть на самом деле очень много. И желательно о них узнать как можно ранее. Можно также увидеть, какие данные перенесутся, какие данные не перенесутся, какие данные будут переноситься с проблемами. То есть там будут какие-то ошибки или какие-то данные будут отсутствовать. После этого этапа желательно уже делать тюнинг самого Magento, то есть заказывать шаблон, дотюнивать шаблон, устанавливать его, устанавливать все необходимые расширения, которые должны, быть, должны присутствовать, исходя из того функционала, который вы ожидаете на Magento. И, кроме того, следует произвести тюнинг самого Magento там, по скорости, по, по быстродействию, по, по тому функционалу, который вы ожидаете от него. Достаточно много проблем появляется с SEO. Все наработанные, вся наработанная база ссылок предыдущего сайта может быть один, в один миг утеряна, если Компания, которая занимается миграцией или девелопер, который занимается миграцией, всего этого не учтет. Поэтому обращаем внимание на присутствие 301-х редиректов для того, чтобы сберечь ссылочную базу, обращаем внимание на friendly URLs, конфигурируем свой файл robots.txt и настраиваем 404 и 500 есть, страницы. Это в принципе такие классические вещи дублированный контент, редирект из домена в варианте с www и без него, классические SEO настройки, title, keyword, description и теги, переносим коды аналитики, регистрируем webmasters, переносим AdWords. Сегодня говорили там о других системах аналитики, типа Kissmetrics, Mixpanel и других других, о них следует позаботиться также наперед. Какие данные переносятся? В первую очередь переносятся данные, которые есть критичны для бизнес-логики, для бизнеса вообще действующего магазина. В первую очередь, это, конечно, продукты и рисунки, различные типы продуктов, их атрибуты, категории рисунки, категории, база клиентов, база заказов, ревьюз и все, все что вам следует перенести все, что вы не желаете утратить во время миграции. Какие проблемы возможны при миграции данных? Различная структура. Различная структура как предыдущего магазина, так и конфигурации продуктов, полей продуктов и других типов данных, которые вы переносите. Достаточно чувствительна проблема при переносе паролей клиентов с другой системы. То есть, если мы переносим в Magento базу клиентов, и при этом мы хотим, чтобы для клиента был максимально этот процесс прозрачен, то здесь вариантов очень мало. Очень часто система кодировки паролей клиентов не совпадает с системой кодировки паролей в Magento. Таким образом, следует заблаговременно предупредить своих кастомеров о том, что будет апгрейд магазина, и им следует получить новые пароли через соответствующую форму. Проблема с дубликатами. Значит, дубликат имеется в виду дубликаты данных. То есть у вас может появиться по несколько однако, одинаковых кастомеров, по несколько категорий, по несколько одинаковых продуктов. Почему? Потому что процесс миграции или ремиграции данных запускался по несколько раз, потому что кто-то в магазине пробовал добавлять или тестировать продукты, добавляя их вручную. Потому что скрипт миграции не вытер данные после тестовой миграции и так далее. И так далее. Это, э, кроме того, во-первых, это достаточно проблемная вещь, потому что выявить дубликаты может быть достаточно сложно. И есть риск, что они появятся уже в момент, когда магазин будет готов к выходу в лайв. Кроме того, следует избегать вариантов, когда вы, мигрируя, сделав тестовую, например, миграцию, пробуете доперфектить те продукты или те данные, которые были в результате такой миграции. Таким образом вы вкладываете время и деньги в модификацию тех данных, которые однозначно следует будет или извлечь из процесса повторной миграции или удалить, если у вас особенно продуктов очень много. Далее, ну, Достаточно часто бывают проблемы с рисунками, как я уже говорил, это мигрирует не там, например, не те рисунки, не те размеры рисунков, не то количество рисунков и так далее, так далее, так далее. Следует это проверять, ну, в первую очередь визуально. Утрата данных. Не все данные у нас переносятся. Вариант такой. Например, у нас есть продукт определенное количество полей по какой-то причине перенеслись, определенное количество не перенеслись. Причин может быть много. Ну, в первую очередь это, как правило, модификация там или какими-то экстеншенами, или модификация напрямую в базе или самого Magento. Наиболее такие, ну, проблема с переносом языков и и кодировкой это бывает достаточно часто и наиболее проблемные варианты багов это неправильная миграция валют, таксис податков, как это налогов спасибо и прочих прочих тонкостей иногда для клиентов они могут быть очень и очень такими деликатными данными поэтому следует также планировать и тестировать миграцию данных наперед. Кроме того, есть такая проблема, что у вас может быть утечка или необходимость передачи достаточно щепетильных данных, это, там, например, номеров кредитных карт ваших клиентов, оглашение имейлов клиентов, их данных, это может быть в некоторых случаях достаточно чувствительно для для бизнеса. Если вы мигрируете такие данные, я бы рекомендовал с подрядчиком подписывать договор о неразглашении и контролировать контролировать это. Какие способы миграции данных могут быть? Самый простой – это вручную. Когда у вас мало продуктов, вы можете спокойно сделать миграцию вручную и в, в принципе. Этот вариант подходит, если вы проконтролируете результат на выходе. Можно использовать внутренние наявные инструменты для импорта и для экспорта. Они могут быть в какой-то момент ограничены, и поэтому качество миграции данных может быть соответствующим. Можно разработать специально скрипт, как правило, с дополнительными какими-то скриптами до данные, которые не не перенеслись после того, как был экспорт или импорт через существующие инструменты. Очень хорошая идея, в принципе, если у вас объем данных большой, магазин сложный, то делегировать эту эту процедуру в компетентной компании или или фрилансеру. Пятый пункт – это фактически про проект карту-карт. Можно достаточно быстро, несложно и недорого воспользоваться автоматическим инструментом по переносу данных. Результат будет, ну, если проводить, например, тестовую миграцию в карту-карт, то результат может быть уже доступен буквально через несколько минут и он будет абсолютно бесплатным наиболее сложный вариант это шестой, когда у вас при использовании автоматического сервиса миграции в наявности наявно, наявен интернет магазин, который достаточно сильно кастомизирован Экстеншенами кастомизирован сам Magento. В таком случае без внесения модификации в программное обеспечение Автоматической миграции ну, вы здесь не обойдетесь. Что следует тестировать? Целостность данных. После миграции обязательно следует проверить работу дизайна, дизайна и шаблона. Также следует проверить полностью функционал карты, потому что в результате миграции и автоматически, и кастомно написанным скриптом эти, эти вещи могут просто перестать работать. Самый простой способ это провести полностью, полностью процедуру тестирования точек, где клиент приходит на сайт, ищет продукт, добавляет его, там, выписывает счет, оплачивает его, получает имейл, регистрируется перед этим и получает подтверждение, что его заказ получен. Если вы убедитесь в том, что все это работает, значит, вы получите более качественный результат иммиграции. Как правило, выходу в Live предшествует несколько этапов или итераций иммиграции данных, начиная с первой тестовой и заканчивая самой предпоследней миграции, которая должна продемонстрировать вам, что все данные мигрируют точно, правильно, достаточно быстро и там нет никаких проблем. То есть последствий там будет как можно меньше. Следует сделать заблаговременно апдейт time to live для вашего домена до 10 минут. Это, это позволит вам достаточно быстро переключиться с одного хостинга на другой, если исходный магазин и целевой магазин находятся на различных хостингах. Обязательно следует уведомить своих клиентов о возможном даунтайме и о том, что, возможно, например, пароли доступа к их учетным записям будут модифицированы. Также рекомендуется включить на магазине Maintenance Mode, который не позволит, например, делать заказы или вносить какие-то изменения в сам магазин. Ну, бэкап — это само собой. Про ордеры и модификации я уже говорил. Значит, про recent data migration. Смотрите, бывают случаи, когда миграция, сама процедура миграции данных может длиться несколько часов. На достаточно серьезных магазинах за это, за это время появляется куча новых клиентов, куча заказов, оплаченных, неоплаченных. В таком случае желательно продумать вариант, когда вы отдельным скриптом или тем же скриптом будете допереносить только ту часть данных, которая появилась за время от старт, с момента старта миграции. Бывают случаи, когда даже за это короткое возможно, время появляются все равно какие-то новые заказы и клиенты. В таком случае, ну, как правило, следует остановиться на каком-то разумном пределе, то, то есть запустить несколько раз этот скрипт до миграции данных и потом уже перенести их, возможно, вручную, просто сверив, что появилось там и чего нет в целевом магазине. После этого вы можете делать свич NS. А что следует делать после миграции? Не забудьте почистить Magento Cash и сделать реиндекс. Очень часто наши клиенты забывают это делать и в результате получают вроде как магазин без результатов. Да? Проверить out of Stock Products. Иногда продукты просто-напросто не появляются на фронтенде, и это тоже приводит к беспокойству наших клиентов. Следует следить за тем, что пишут и о чем пишут ваши клиенты после того, как вы произвели миграцию. Возможно, у кого-то что-то утеряно или кто-то что-то заметил. Следует незамедлительно на это реагировать и вносить соответствующие правки. Мониторим трафик с Google. Проверяем позиции в выдаче Google вашего магазина. Если у вас все хорошо настроено и 301 редиректы, которые вы, которыми, вы, которыми вы должны были запастись, заблаговременно работают, то с этим также проблем не будет. И через некоторое время обязательно следует проверить в Google Webmasters, не появились ли там какие-то ошибки или замечания от краулера после выполнения такой процедуры. Коротко, результат. Миграция такая возможна, хотя у нее есть свои подводные камни. На самом деле следует помнить, что есть несколько способов и несколько вариантов проведения миграции от ручной до варианта использования автоматического сервиса. Следует помнить также о том, что сам процесс миграции от момента решения до момента окончательного проведения и выхода в живую может э, занять от нескольких дней и даже до нескольких месяцев. Я, э, честно говоря, когда писал, два месяца. Ну, бывают случаи даже до полгода абсолютно в абсолютно нормальном режиме распланируются э, этапы миграции, проверки и тому подобное. Вам нужно обязательно иметь план по миграции, искать толкового подрядчика, если вы будете это, эту вещь делегировать. И в обязательном порядке и во время процесса миграции сделать себе какие-то контрольные точки, тестировать, что у нас получается, плюс обязательно в самом конце все аккуратно проверить. По-моему, это все. Да. Подякуем Анатолию.